Всем привет! Всем привет! С вами канал Наташа в Анапе. Сегодня у нас последний день зимы, 29 февраля. Сегодня Алексей у нас дома. Я собираюсь потихоньку в магазин. Сегодня мы планируем блины сделать, а то масленичная неделя идет, еще блины ни разу не делали. Алексей сегодня планирует видео на свой канал снять. Блины с начинкой. Как Сегодня будут блины с начинкой, с мясом и с творожком сделаем. Ксюша нянчится. И у меня еще тут есть бриллиант. Вот. Дениска любит себя. А, вчера мы подписчиков встретили, да, Дениска, узнали? Ну да, вот. Но мы это не снимали. Не снимали, у нас камеры с собой не было. Дениска я вчера из садика забрала его из нашего магнита. Мы возвращались с магнита, встретили наших подписчиков. Дениску узнали, меня узнали. Все вместе мы сфотографировались. У них квартира... Делается ремонт в квартире в ЖК Южный квартал, и здесь рядом они пока в 7-м литере жилье снимают. Из Тюмени они сами переехали. Много очень сейчас людей переезжают. И даже вот по поводу квартиры на днях мне звонили. Вот у меня последнее видео было снять квартиру. Звонили даже из Новой Зеландии. Тихо. Про Анапу смотрят с разных уголков мира. Всех интересует переезд в Анапу. Ну да, всех почти интересует, вот. Дениска потихоньку собирается уже готовиться к отъезду. Вот. Собирает все вещи, игрушки. Вот целый пакет уже игрушек собрал. Что он с собой возьмет, да? Угу. Все игрушки у Ксюши забрал. Полный чемодан игрушек сделал, пакет. Оставил ей лишь самый минимум, самое необходимое. Остальное все, говорит, заберет, обновит, привезет ей новые игрушки. Ну да, там вариант, что у меня много игрушек вот других, вот больше, чем у меня, ну вот этих. Много, да? Это Ксюшки новые. Ну да, вот. Ксюша хоть будет чем играть, и еще будет с камерой играть. Тут у нас пару дней назад такой сильный ветер был. Вообще прям невозможный. Вот знак у нас тут. Повалил в соседнем 4-м литере баскетбольную решетку, повредила. Во дворе прям сняли. Вся решетка была погнута. Крышу магнита снесло. Сегодня тоже ветерок, пасмурно. Вчера солнышко было. Тепло было, когда вот позавчера было аж до плюс 16. Погода такая переменчивая, через день ветерок здесь. У магнита вот там немножко там с той стороны одну желтую плитку отвалилась во время ветра. Алексей даже в этот день выходной был, когда ветер был, дома сидел и дрожал. Боялся, тут такие дома строят от такого ветра, что снесут. Не выдержат дома. То ли он привык в своем доме на земле, а тут такие ветра у нас. Того гляди, окно тут открыли, потом еле его закрыли, такой напор ветра, окно с трудом закрыли. Вот у 4-го литера решетку сняли на баскетбольной площадке, она была полностью выгнута, заменять будут. Здесь еще машина стояла, у нее бампер открылся, хозяину сообщили, а то чуть бампер у него не унесло. У нас тут стали делать новую дорогу, укладывают асфальт. Дорога здесь хорошая будет. Иду я в Красную площадь, так-то можно было в магниту дома сходить, но больше из-за детского питания я туда иду, потому что там очень маленький выбор у нас. Там кроме кабачка и фруктовых пирожек больше ничего нет. А Ксюша у нас привередливая, нужны ей разнообразные питания, да на блины. Продукты куплю. Теперь уже здесь приятно ехать. Не колдобины. Хороший асфальт. Что-то тут все перерыли, делают. Все это поле будет вплоть до морской горгипи, от нашей сухопутной до морской. Все будет застраиваться.
Здесь тоже в ЖК Южный квартал. Количество магазинов прибавляется. Мясную лавку уже здесь открыли. Шторы. Мебельный салон. Здесь вот в Красной площади выбор баночек побольше. Вот смотрите, здесь какой ассортимент. А в маленьком магните там только, вот говорю, кабачок да фруктовый пюре. Особо нет выбора. А здесь целые стеллажи. Можно что-то выбрать. Кабачок, молоко вот она любит. По 29 надо взять пару баночек. Вот есть только морковь. Не знаю, ни разу не брала. Мама говорит, не бери, обсыпет еще. Не знаю, попробую разные варианты. Гербер. Не брала еще гербер баночки. Цыпленок, овощи. Рагу овощной с цыпленком. Ну, 50 с чем-то в основном эти бабушкины лукошки мясные. Цыпленок, овощи. Тут даже он по 150. С 8 месяцев, с 9 даже эти месяцев. Рагу овощной с семгой и рисом. Такое же конкретное второе. Овощи с фрикадельками из индейки. Семга даже. Картофельное пюре с семгой в сливочном соусе. Таких только нет. Говядина по-домашнему с морковью. С 9 месяцев. Нам 7,5 сейчас. Треска картофель с 8 месяцев. Фрикадельки с говядиной в бульоне. Вот даже что есть по 170. Молочный пшеничный десерт с бананом. На ночь. Ну, на ночь мы ей кашку даем. Она ж привыкла, ест кашки на ночь. Вот какой-то фруктово-овощной с 6 месяцев. Яблоко, тыква, морковь, манго. Польза овощей и фруктов. Хайнц такой еще не брали. Попробовать надо. Вот эти каши фрутоняни мы берем тоже на ночь. Здесь они по 30 по акции, а так вообще по 40 были. 43 у нас в магните. У Алексея в красном белом они дешевле. Они 25 были, сейчас 29. Тоже у них цены меняются, но все равно. Там у них, если есть наличие, то дешевле, чем в магните. Такой вот телефончик я Ксюше покупала. Есть у нас. Нажимаешь, звонит он. Пару раз, конечно, его стирать. Не стирать, так я руками его стирала в машинке. Боюсь, вдруг работать перестанет. Лучше бы надо было ей вот такую купить. Она интересно нажимается. И как раз ей зубы режутся в рот. Можно вон колечки всякие взять. Погрызть. Так даже не знаю, чем ее заинтересовать. Вот птицу Кубани по 229 на начинку с блином возьмем. Или грудки. Надо только выбрать, там сильно большой вес не надо, там все кило 100. Вот на 988. Алексей говорит, что всегда небольшие берет, старается выбирать. Много не надо. Но они там все больше кило. Вот взяла вот это вот. Сейчас еще молочку мне надо, молоко. Творог, не знаю, есть развесной, нет. Магнит. Гороховое пюре еще хотим сегодня с котлетами сделать. Не знаю, какой горох взять получше. По 73 вот есть. Полированный. Увелка. Сметаны надо взять, тут Простоквашино тут по акции.
Остальные дороже. Вот веселый молочник 65 стаканчик. Кубанская буренка по 69. Самая недорогая сегодня это Простоквашино. Ну, вроде тоже ничего, сметана. Молоко по 45. Сейчас я молока еще. 2,7. Коровка из Кореновки. Чипс в бутылках по 85. По 109. Литр 400. Коровка из Кореновки по 79 есть. 900 грамм. Так, это у нас от 27 февраля. Сегодня у нас 29. А не вся партия от 27 февраля. В коробках вот есть кубанская буренка. 0,5%, 89. 1,5% 93. 3,5. Ценника не вижу. А, вот, наверное. Да, 3,5, 101. Три 2 литр 400, 129. Какое вы молоко покупаете, какое вам нравится? В бутылках, в коробке. Кубанский молочник 59. Ну, в пакете. Вчера Алексей с работы тоже бутылки приносил, но здесь я такого не вижу. Блинам взяли в пакете. Блины он еще с творогом хочет. Тут вот есть агрокомплекс 380 грамм. Домашний, 18%. Пожирнее, что ли, для начинки взять. Он здесь самый жирный среди всех. Обезжиренный по 123. 2%. Коровка из Кореновки 123 тоже. 9% есть. По 129. Вот это, наверное, возьму. 149 он. Котлет еще возьму. Тут есть люля-кебаб по 149. Котлеты куриные по 124. Тефтели. Вот они, тефтели возьму. С горохом пюре сделаем тефтели. И блины. Все самое необходимое взяла на 1100. Еще купон со скидкой применила. 285 скидка получилась. И на 1100 заплатила. Рекламные щиты у нас в подъезде установили. Кому-то нравится, кому-то не нравится. Даже в подъезде рекламу делают. Все, всем пока-пока. До новых встреч.